Кто мы? Пираты! Что нас ждет? Смерть! Итак, мы стронулись. Лед тронулся, мы поплыли. По этому пути ходили берсерки. Вон он, впереди первый берсерк. Если выживем, все будет заебись. Если нет, то тоже будет все заебись. А вот и коровка. А вот и Никитка. Передай кому-нибудь привет. Передаю всем, кто меня видит и слышит. Всем привет. Сейчас не выцепит большого окуня. Вот-вот. Нет, сорвался, да? Какая прикольная коровка. Что ты тут делаешь? Блять, она что-то говорит мне. Мне что-то не понравилось. А вот там плывет Титан. Двухместный. Выплывает из-за берега. Жух. Так, плывем, плывем. Будем плыть сутки, наверное. Уже Днепр. О, нет, сейчас захуярит волной к берегу прибьет. Тихо. Смотри, там затор сейчас будет. Наверное. Нет, Ник, тихо, сейчас спину тебе, блядь, прохуячу. Копье. Давай, ты сзади плывешь. Пиздец, затор, нахуй. Нет, тихо, смотри. Блядь. Такой педали просто вообще похуй. Я думаю, нихуя себе, блядь. Очень страшно было. Блядь, когда единороги нападают, на тебя, конечно, страшно, нахуй. Ну, во сне, нахуй. Что там, Ванька? Что ты говоришь? Ванька что-то кричал. Что? Что ты говоришь? Уже похуй. Мы уже не увидим это. А что должны были увидеть? Опа! Ты видел? Да. Блядь, я вперед. Меня уносит. Тебя уносит река, большая река. Хуя, да, бля, я даже заснял это. Блядь,
меня прибило к берегу, нет. Жух. М? Ну, я хочу увидеть, что Ванька будет делать. Там перерубить нельзя дерево. Чтобы она уплыла. Да. Рисковый парень, блядь. Рисковый. У него еще и сумочка, блядь, с деньгами, смотри. Куда собрался? Заебись, блядь. А? Ну, может, мы там и проплывем. Ну я в тот раз не проплыл. Хуй дождетесь. Тут можно вообще изи на ваших. Да? Ну все, Можно даже проскочить. давай, Ник. Второй пошел, заходит, идет уверенно. Да, самое главное, чтобы книжки не порвало. Да, успокойся, что дичь нахуй. 5 сантиметров. 5? Он другое днище имеет в виду. Прошел? Все. Ну хуя ты, блядь. Ну, Понимаешь? да. О, в этих корнях прятался Шварценеггер. От кого? От кого? От хищника, блядь! Короче, в этих корнях, в таких же, Арнольд Шварценеггер прятался от хищника. Ты знал об этом, Ник, факте? Нет. Будешь знать. Интересно. Все, если что, подписывайтесь и ставьте лайки. Я расскажу, где еще прятался Арнольд Шварценеггер. Я же тебе говорю, что уже вот это. Это как он? Какая? Как она называется? На Волге. Безюкова? Да. Значит, Безюк. Вон, вон, Где? вон она, дома. Ну, Вот здесь. Кузьмино. Хуизмино, да? Итак, это у нас парковочка уже, хуй знает какая. Мы с Ужи, я не снимаю, как ты ссышь. С Ужи приплыли почти в Днепр. Вон там вон, Днепр где-то сейчас. Вон где дом. Километра 3 хорош, точно. Вот там находится Днепр. Примерно. Сегодня покажем. Так, значит, у нас обед. Хуя все секельдосин.
Аккуратно. Что, тяжелый? А что там у тебя? Медь? Что ты, блядь, мы там, возле лодки его оставил, его надо. А вот у нас обед. Я здесь хочу без диска. Голубечки с сезоном, это вечером. Да, получилось. Блять, надо было с едой, конечно, побольше. Но я думал, рыба будет клевать, будем это. Я сейчас понимаю, да, смотри. Зажарим, нахуй. Тут еда, нахуй. Ну все, Вкусно, аппетитно выглядит. Не нарезал. нормально. Так, мы доплыли до Днепра. Вон он. Да, вот он, все. Так, плыли мы с 12 часов дня до 3. 4 час. Вот он, Ванька, радостно летит в Днепр. Я обожаю Да, нихуя ничего не поймали. Нормально, я только уеду. Нормально уебище. Нормальное уебище. Вот здесь кидать на входе, да? Ну хуй знает, по идее, да. Ну видишь. Я тогда как выплывал, почти сразу поймал. За рыбку прет. Угу. Еще не выплыли, Вайка, подожди. Сегодня Днепр. Да? Ага. Сейчас будет пиздец, нахуй, готовьтесь. Это на удочку тут ловил такую плотву, проебал. В детстве. Плещется? Щуку уёбу, такую не кидайте. Потому что я пугал. Сейчас можно будет покидать. Сейчас возьму. Вот она моя щучка. Да, блядь, что такое? Тут нахуй вон трава, Ванька, я вижу дно. Подальше надо. Вот он, Днепр, а вот он Никитос летит как танкер, его не остановить. Он видит щуку прямо глазом своим, одноглазым. Все. Щуку только прямо. А вот Иван, щуколов. Самый главный. Щуча, это как день стоим возле Днепра и подъезжает, едет этот Дюсюн. Говорит, о, щучья смерть едет. Там худючий такой, блядь, правда, как щучья. Щучья смерть, да. Все, итак, мы плывем по Днепру. Время 4 часа, где-то заплыли в 3 мы с Ужи. С Усвятия до Ужи плыть 3 часа, там ничего вообще не клювало. Здесь клюнуло. Он поймал щука. Щуколов поймал щучку, он тот вот. Если что, вечером покажу. А он тот еще не поймал. Щучья смерть. Еще нету. Но я думаю, скоро поймает. А это Днепр. Вот я вылез размять ноги. Какой-то он мелкий, что ли, стал, этот Днепр. Вон, однотина. Просто в тот раз с тобой плыли, не было этих. Столько вот раскрей, может, я не видел. Так, все, вечером рыбку покажу. Фу, плывем уже часов 5, наверное. Полный пиздец. Все болит. Надо где-то сейчас парковаться, вон солнце почти село. Надо где-то
припарковаться и начинать жарить щуку. Одну, правда, поймали. Пока. Я надеюсь, дальше еще поймаю. Вот, ребята плывут. Все заебались. Ноги болят, не могу. Надо что-то делать. Так что такие пироги. Блин, надо было пирожков взять. Ладно. О. Чувак на троллинг хуярит. Я, блядь, пожертвовал кофту под жопу уебал. Ёб твою мать. А что ты ночью будешь одевать? Холодно ж будет. Куртка, плед. А, ну это нормально еще. Черный песок, это обрывы, это Никитос. Черный пляж. Где-то надо парковаться уже, да? Ну вот на острове. На острове? Ну, А где мы дрова возьмем? на острове. Ну ладно. Сейчас заедем, остановим. Ну все, давай. Все, выбираем место, ночлега. Наступила ебучая ночь. Так, вот, здесь будем где-то спать. Там в кустах в этих. Там деревья сухие. Не говорит, все заебись будет. Третий, блядь, где-то наш пропал. Третий, ну. А он увидит огонь и проплывет. Надеюсь. Если он там не вызвался такси и съебнул нахуй. У него наша еда, да. Не, ну у нас чуть есть. А что, ты ему все положил? Так он сам все положил. Вот он специально нахуй, чтобы схавать нахуй. Так, все, вылезаем, да? Да, да, хорош, на. Все, да. Все, начинается вечеринка. Все, начинаю окапываться. О! Хуя! Хуя секет, блядь! Это не секира, это рубила нахуй! Хуя игрушка, блядь! Так будешь спать? Ой, какой... Ты бы какой-нибудь это... О, вот эту вот хуйню ложил вот так, чтобы тебе чуть-чуть равновесие поймать. Вот так. Кто звонит кто-то? Мне тоже бабуля звонила. Ладно, потом еще разберусь, что самое главное. Да, нам надо еще потом перевернуть, что на высох. Так, здесь Никитос будет спать. Здесь я. А здесь где-то Иван. Блять, Ивану. Не знаю, сам найдет нахуй, где будет спать. Не маленький. Так, здесь у нас костерчик сейчас будет хуярить. Рубила. Видал, почему перерубай? Игрушка нахуй. Ну, он внизу. Я в ахуе. Ай? Вот здесь. Как ты стоишь? Там нормально, что ты? Хуя рубила, блядь. Игрушка, блядь. Это называется рубака. Рубака, блядь. Нихуя рубака у меня. Так, это хуйня пускай. Да нахуй, руби ее. Рубить? Конечно. Я ее рублю и положу вот так вот.
Ну ты, блядь, это. Ну ты, блядь, не начинай это. Блядь, хуя рубила. Оно и называется рубила. А не, рубака, блядь. Как зевака. Тебя надо было не рубить, а то скачусь, блядь, пиздец будет. Буду в костре спать. В костре спать неохота. Так, Ник. Убери, блядь, сейчас лодку в твою, ебать. Насыпал, да? Ну переверни. Хуйня, это листья. Это, Ну ты ж убери ее. сейчас я переверну. Какая тебе мясники, нахуй. Ура, жрать, нахуй. Хуйня какая-то, блядь. Он идет. Третий. С дровишками уже. Начала. О, Ванька, если хочешь тут. Я, блядь, ну, куда я падаю? Ну я ж тебе говорю, вот, вырубишь сейчас хуйню этой. Этим. Подальше надо оттаскивать. А то упадете в галек и пизда. Я другой. У меня клей, если что, есть. Ну да, идите. Если лодка сгорит, это, блядь, тебе крикипово. С Ником поплывешь, если что. Он меня спускает, скорее всего, с тобой. Буду качать сразу. Ну, или- да. Ну, а хуй, все нормально будет, заебали нахуй. Панику наводить нахуй. Где писать? Хуя я этот, кастратор нахуй. Угу. Бля, деревья рубит пиздец нахуй. Ну а что же будет рубить? Бля, так, Никитос уже отхерачил башку, даже не сказал. Я думал, что ты снимаешь уже там. Не, ну я снял там что-то, потом опять выключу, потом... Башкой. Все, будем сейчас хавать нахуй. Так, надо достать эту фольгу. Видно тебе? Ну, я попытаюсь. Режь сразу на 3 куска. Даже так сюда пекем, потом порежем. Блять, потом она разваливаться будет. А так пока... Ну что? Ну, ладно. Почистить надо, да, как-то еще? Потемнело ментом. Я не знаю, можно не чистить, я читал, смотрел видео. Ты шкуру снимешь потом. Но она запекется просто и будет все нормально. Так, достаем тоже какие-то пожиточки. Нахуй. Так, солями, шапень, тартафан. Что тут еще у нас? Пакеты, свитер, все. Из еды нахуй. А где моя питьевая вода? Мне нужно. Так, я панаму снимаю, одеваю шляпу, потому что я чувствую уже ступает холодок нахуй. Вся футболка мокрая, не жарко, ебать. Вон он сидит, медведь. Пришел На рыбу. на рыбу. Вот он Никитос. Хуярю рыбу. Хуярит рыбу. Сейчас будем... Так, надо же все равно водички полить на нее, помыть. Ну что, плескануть надо. Да, сейчас достану, подожди. Внутри хотя бы. Так, а это вот это. И вот это. Так, ну эти не надо писать, я думаю. Да? Кого, плавники? Не, ну вот здесь то самое вредное, да. Они не ядовитые же. Ты прутья сначала надо было сполоснуть твои. Они все равно в рыбе.
Руки-то у меня чистые. В рыбе руки. Я, блядь, мыл там. В речке, когда заходил. Все пойдет, да? Не знаю. Блять. Просто воды у меня пиздец как мало. Блядь, у меня есть вода. Сколько? Полная. Полная? Почти, да. Блять, ну давай твою, а то у меня чуть-чуть. Блядь. Да все, наверное, хорошо. Да, режь на 3 части. Вот и, блядь, костерчик разгорается, нахуй. Вон луна какая краснющая, как у обезьянки с рака. Видно вам, педики? Видно, нихуя, как прикольно. Она еще отражается в Днепре, блядь. Это надо... Это, блядь, кадр, нахуй, кадров. Фоткаю. А хуй у меня фотоаппарат такой, что он, блядь... Вроде заебись, а вроде хуёво. Ну давай, ищи ты, ёб твою мать. Короче, похуй, блядь. Вот видно вам, видно, заебись. Все, вот здесь мы будем чилить. Щуку мы съедаем. Завтра по-любому. Сегодня, конечно, не айс, но я не рыбак. Это вот один рыбак, который поймал ЛДПР, он вступил в партию. Вон Иван, еще один рыбака. Сидел грустный, не поймал добытчик сегодня. О, пидоры срывались. Щуки-пидоры. Беззубые. Безротые щуки. Все, вот моя кровать. Сегодняшняя. Все. Потом еще, если что. Вот она, моя постелька. Ванька там... Ванька в футбол играет. Да, я снимаю. Ванька в футбол хуярит. В лесу, блядь. В костре горит. Вон он тоже. Что-то делает там. Пойдем. Сейчас посмотрим. Смотрит на костер. Смотрит и гладит палец. Ну, он меня успокаивает. Да. Перед сном гладьте палец, и тогда вы уснете. Попробуйте. Делайте так 3 раза на ночь. В дальнейшем у вас на левой руке. Все. И вон луна светит бешеная. Все. Всем спокойной ночи. Или что у вас там, доброе утро или хороший день. Вот мой вид. Сегодняшняя ночь. Ай? Да, надо заснять. Он там, я уже показывал. Эти берсерки спят. Все, всем спокойной ночи. Не знаю, слышно вам или нет, нахуй. Но он храпит, как медведь, нахуй. Пиздец, я в лесу, нахуй, вот. Храп стоит, нахуй, на весь лес, нахуй. Сели эти. Я ебу, блядь. Или что, вы не спите, блядь? Подкинь дровишек. Или поближе. Да, уже тоже потухнет опять там. Ты шапку не брал никакую? Нет. Зря. Ну ты подкинуть хочешь? Все, пиздец. Пошел дождь. Никита запаниковал, хочет уплывать один. Он пошел.
Ушел в лес один. В лес по дрова. Вот идет дождь. Ебучий нахуй. А сколько время? 3 часа. 3 часа. Пол-третьего. Пошел дождь. 52 минуты. Ну, 52, ебать. его. Все пиздец нахуй. 52 минуты. Было так заебись нахуй. Так, а он там храпом спит нахуй. Тихо-то нахуй, с большим деревом был, аккуратнее. Удобнее. Утро. Хотел сказать. Что утро? Утро. Наступило утро. Спустила лодка у Ники. А, ты снимаешь? Ну так вот, подписчики Мукомола. Мукомол хотел слиться нахуй. С этого заплыва грандиознейшего. Сам подбил всех нахуй на него. И все. Вот такой вот. Задумайтесь нахуй. Вот Отписывайтесь. такой вот я. Подписывайтесь. Отписывайтесь. Подписывайтесь. Заходите. Договаривайтесь с ним о сплавах нахуй. Он вас кинет нахуй в лесу вот в таком нахуй. Но мы договорились, так что мы плывем до конца. Я вас проверял, блядь. Конечно. Ник вон, и хуяк сразу Ник нахуй. слился. Слился сразу. Вот он слился. Вот Ник слился. Ну, Я сука, сказал, ещё- что я... Ты нахуй сказал, я пойду пешком по берегу нахуй. Поплыву так. Плывет, блядь, поверь. По берегу, да. Мы все хотели посмотреть. Ты как скажешь это что-нибудь не так, я тебе потом буду подъебывать нахуй. Когда я скажу что-нибудь Я не так. всегда дождусь этого золотого Ты дня, такого блядь. не дашь. Золотого дня, понял ты? Ну, Я на вахту, тебя до 3-го, Ник. Срок нахуй, до 3-го. Один день у нас остался. Так что давай быстрее. Сегодня первый, что ли? Да. Ну, прикинь. ну начал, да. Ракета полетела. Первая пошла. Во, нихуя себе, прикинь. Хуя красиво. Ёб твою мать, надо последний, что загорится что-нибудь. Что тут загорится, ёптать? Вода? Трава. Трава? Всю ночь нахуй, полночи. Блядь, вторая нахуй. Конечно. А хули ж ты не сказал мне, блядь? Ой-ой-ой, куда она летит? Ой, на нас. О. Хуя дача была второй вообще жестко. Ля. Ну да, так можно запаливать нахуй Кастрик. костры. Прикольно, да? Да. Она у тебя двойная уже? Была ж однерная. Как двойная была? Двойная была? Да. Ну, 400 рублей покупал. ну ладно. Круто. Круто. Круто, да? Угу. Наступило утро 1 октября, да? Мы плывем. Пытаемся щуку поймать, да? После того, как меня скинули огромного паукана. Да. На Ваньку напал большой паук. Ну, случайно. Это все было случайно. Угу. И вот наступил рассвет. А покажу. Пегики там где-то плывут эти. О. Лодочка припарковал. Все болит. Я устал до охуения. Просто охуел плыть. Плыву. Хуй знает сколько. Фу, все, вышел. Больше не поплыву. Звонил, пиздец, я, короче, это. Что я сделал? Спать хочешь, надо. Да я не буду спать. Да что ты ёбнул? Заебался грязь, тебе друг помогает. Да. Мне друг помогает, я заебался грести. Он друг заебался. Другу нравится гребсти, он просто... Главное, чтобы меня заебать.
вообще не чувствую. Да. Ну вот, и подкачаешься как Какой раз. ты не чувствуешь? Не чувствуешь? Заебись. Вообще тут парень. Я тоже не чувствую, Ванька. А? Да, я не чувствую. Ничего не делаю, плыву, это нонсенс, блядь. Бля, чуть тут осталось вроде, да? А, еще ж этот мотор какой-то должен быть. Это Шныряевская гавань. Да. Он вчера он не работал. Все, завершение маршрута, блядь. Плыли. Вон он уже побежал домой, нахуй. Плыли сутки. Все. Всем пока. Всем хуё моё. Вон он. Хуё моё.